всем, кто с нами. Телевизионный канал ТАВА и творческая команда РАНКУ на ЛТАВИ ссылаются на вашу адресу, уважаемые друзья. Побажання вдалого дня, гарного настрою, бадьорості, будьте активними, будьте такими ж завзятими, як і ми, і залишайтеся разом з нами у ранку на Алтаві. Все найцікавіше, найактуальніше тільки для вас. Залюбки зустрічаємо гостей. І, власне, з вами наші гості і з нами також діляться рецептами успіху. Гарного настрою. і Взагалі, цей самий гарний настрій дарують саме з цією метою. Сьогодні до студії ми запросили майстра пародії. Це Віталій Михайленко. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго утро вам, любимые ведущие мои, и доброе утро город Полтава и гости нашего прекрасного города. Доброго-доброго ранку еще раз, мы рады вас витать. Такое ощущение, что вы нещодавно повернулись с гастролей. Да, вы совершенно правы в том, что закончились летние гастроли, которые были очень насыщенными в этом году. Это были Страны такие, скажем так, которые не так часто в моем гастрольном графике бывают. Это Латвия, Литва, Грузия. Очень были приятные, незабываемые гастроли. Все было, несмотря на то, что такое, как говорится, сейчас у нас происходит в стране, и такое отношение, скажем так. К нам, українським артистам, но гастролі пройшли очень замечательно, здорово, з масою впечатлений, положительних хороших емоцій, і це приємно. І ось нарешті нам вдалося вихопити вас зі щільного астрального графіка і запросити до студії Спасибо, ранку на таві. І з цього приводу ми шалено радіємо. А як же ви розпочинали свій творчий шлях? Як зрозуміли, що ви будете майстром пародії? Як ви до цього прийшли? З дитинства, в танцях? Ви зрозуміли у захоплення Вообще вся моя творческая жизнь началась с музыкальной школы. Uh -huh. В детстве меня мама в школу музыкальную отвела, но там я очень долго не задержался. А это какой был, был музычный инструмент? Это был аккордеон. Uh -huh. Это был аккордеон, там долго я не задержался. Пробовал, Да, я вам скажу <с честно, скрывать не буду. Все начиналось с такой композиции, как «В траве сидел кузнечик». И вот этот траве сидел кузнечик», он очень-очень долго во И так получилось, что всего лишь был один класс. Всего лишь один класс, и на этом как бы игра на аккордеоне закончилась. Затем это был э, танцевальный коллектив в то время, «Импульс». Он был при ЖД, ДК ЖД, э, дом культуры железнодорожников бывший. Вот. И там я где-то лет пять протанцевал. Но потом как-то... Танцы, танцы, ну танцуют, ну все танцуют, ну все поют. Хотелось чего-то как бы более, более такого, ну то, что еще никто не делал, mm -hmm. то, чем не занимались. Мне очень нравилось всегда участвовать в КВНах. То есть там можно и танцевать, и петь, и что-то рассказать, и себя ну в разных ракурсах показать. И вот, скажем так, с этих квн уже и получилось такое у меня желание возникло: работать в жанре пародии. Mm -hmm. И начин... первая была пародия, с которой все и началось, это была пародия на Валерия Леонтьева, mm -hmm. которая на сегодняшний день является визиткой, как э, принца пародии Виталия Михеленко. Ну, а потом уже как бы одна пародия это одна пародия. Ну, и, как говорится, понеслась, поехала. Распутина, Аллегрова, Киркоров, Пугачева. Ну, и так на сегодняшний день 60 образов, 60 пародий в моем репертуаре. Але сегодня у нас справжний и щирый Принц пародий Виталий Михайленко. Кто вас сейчас поддерживает? Команда? Костюмы, техническое обеспечение, музыкальная підтримка. Чего, людей? На, полу, вас, ки, да, на сегодняшний помогает. день 16 человек в коллективе. Uh -huh. Это артисты балета, это звукорежиссеры, это мастер по свету, костюмеры, э, визажисты. Ну и соответственно Говориться, головне адміністратори, які займаються э, гастрольно концертною діяльністю, ну а, а також вопросами полностью повністю всього колективу. Угу. Ви не боїтеся дивувати людей Абсолютно ні а здатні змінити імідж кардинально, підстригтись по іншому одягтися, так щоб вийти на вулицю, і рідна мама Эх. не впізнала? Легко, без проблем. А были же такие выпадки? Нет, таких случаев не было. Но были такие желания. Ну, как-то вот, да, я могу без проблем. Но на это у меня как-то желание есть, но не хватает времени. Можу, а не буду. Може бути і так, так. Да. <laughs> а що потрібно, щоб спародіювати людину? Потрібно якісь там міміка, жести, навички, психологічні якісь аспекти вловити. Це допомагає також і в реальному житті? Ну, скажімо так, я всі вот тонкості і всі нюанси процесу для пародії uh -huh. не буду відкривати, uh -huh. вот, говорить, але прежде всего. Э... Чем ярче человек, чем mm -hmm. ярче личность, тем лучше сделать пародию. Ага. То есть как бы материала масса, и с этого материала можно выбирать уже это буду, это не буду, это будет лучше, это будет хуже. И таким образом как бы это будет начало, вот фундамент этой пародии на человека. А так без проблем можно у нас в жизни вот даже выйти в город, М -м -м. столько ходит людей. Я скрабых особых Очень даже ярких. Один ярче другого. Поэтому здесь как бы каких-то не возникает. Хотя есть такие моменты, когда человек вообще очень спокойный, очень тихий, без эмоций, без каких-то ярких, без пафов, без ничего. И это тоже очень часто даже так бывает, что может быть неплохая пародия, весьма даже порой лучше, чем на какую-то такую яркую пафосную личность. Угу, зрозуміло. А психологично это помогает в жизни людей понимать Конечно, конечно, очень даже. Потому как, ну, это каждый человек, это личность. То есть, вот, ну, сколько, то есть, может стоять 10 человек, к примеру, да, и это все будут 10 разных. И это будут 10 разных эмоций. Это будет 10 э, разных каких-то Информации. То есть от каждого человека ты получаешь что-то индивидуальное, что-то личное. И естественно, оно все как бы проходит психологически, эмоционально, то есть ты как бы переживаешь, соответственно, жизнь этого человека частично. Mm -hmm. И это является тоже как бы частью всего. Поэтому это, как бы сказать, ну, даже на первом месте. Потому как даже бывает такое, что вот, когда делаешь пародию, да, на артистов, некоторые возмущаются, некоторым не нравится. Некоторые благодарят, говорят, это изумительно. Я это так потр... смеялся. Да, это так потрясающе. Я получил массу эмоций, удовольствия, все. А некоторые наоборот, то есть совершенно другие. Поэтому это, я считаю, что основная черта. Ух то сердится, то, э, то гадратует, еще его выкрыли, Какой-то там рысы знаешь. Конечно, знаете, да, конечно. Да. Видны шлы. Вот у вас репертуарі репертуаре какая-то улюбленная пародия, какой-то улюбленный образ. Ну, я не могу сказать так, что... Это любимое, это нелюбимое. Для меня они все как бы стоят на одном уровне uh -huh. в жанре пародии. Вот. Да, конечно, безусловно, я этого не скрываю. Я являюсь фанатом с своего пародийного репертуара. Это Олегрова и Леонтьев. Uh -huh. То есть они мне ну более скажем так, ближе к сердцу, по душе. Ну, практически за всем, за каждым маленьким, большим элементом я все в курсе событий, все это знаю. Вот. Естественно, они, может быть, своего рода как-то и лучше получаются но так вот, чтобы этого я люблю, этого я не люблю, и этот лучше, этот хуже нет, я так не могу сказать, и, скорее всего, этого нет у меня в душе. То есть я, если уже делаю, то я делаю и делаю так, чтобы не было это лучше, это хуже, естественно, на взгляд зрителя получается, так что это вот у него получилось, а это не получилось, а это еще там доработать, а это еще, то есть как бы это все может сказать зритель. И даже может сказать, что, а, видимо, вот у него это хуже, потому как он его недолюбливает. Может быть и такое. Вот. А это лучше, потому как, ну, понятно, он же на него похож, он же живет этим Леонтьем. Бывает и такое. А мне елка подобается. Ну, елка, это, это вообще, скажем так, одна из моих, ну, предпоследних работ вот меня очень радует то что это э, скажем так ну уже звезда я не люблю этого слова звезда mm -hmm. вот но на самом деле как все привыкли говорить это действительно звезда вот то что она с Украины mm -hmm. наша. наша украинка да вот и очень скажем так ну ну, скажем так, то, что я пытаюсь на это еще мягко называть, uh -huh, uh -huh. то есть это практически ничего не сказать. Uh -huh. То есть она может, ну, все. То, uh -huh. что вот для артиста в творчестве, она умеет все. Она бесперечно есть, такая, мая да, свою Да, Она вот как, как на сцене, uh -huh. так и в жизни. То есть с ней не абсолютно не скучно, mm -hmm. однозначно. Вот сколько мы сталкивались по работе, то это потрясающий человек. Есть доля юмора, доля каких-то серьезных моментов, доля уже каких-то уроков своего рода поучительных моментов. Вот, ну естественно прежде всего я на нее смотрю вот. Как, как на артистку, которая на сцене. Здесь, конечно, вот она каждый раз выходит на сцену, и каждый раз это идет, какой-то плюс-плюс-плюс элемент к этой пародии на елку. Поэтому елка, как говорится, можно ее работать, можно выходить каждый день, и каждый день будут новые и новые элементы в пародии для елки. Ну, а ты те, что тебе пародируют, безусловно, ознака того, что ты реально достиг какого-то успеха. Конечно. Ну, скажем так, вот некоторые артисты, даже вот пародистам, они благодарны за то, что это своего рода идет реклама. Популяризация. Да. да, то есть, если там, допустим, некоторые артисты, там, начинающие, не начинающие, да, там... Делают какие-то капиталы в рекламу, вкладывают на раскрутку там песен, альбомов, здесь мы абсолютно за это не берем денег. Мы за это еще, скажем так, и получаем, да? ну, так как это наша работа. Вот. А им это приятно, и они благодарят. То есть, если это пародия, то, что подразумевается под словом пародия, а нет никакой там пошлости, и, скажем так, ну таким некрасивым, некультурным словом грязи, вот, то есть они всегда рады и они всегда благодарны. И когда вот встречаешься с этими, с, скажем так, оригиналами, с артистами и общаешься вот на эти темы, они всегда благодарны, всегда слово благодарности тебе скажут. Если это, конечно, уже, ну, то, что не подразумевается в пародии, а, скажем так, в других рамках, и в рамках неприличия, тогда, конечно, бывают даже и конфликтные ситуации с артистами самими оригиналами. То есть это как бы им не нравится. Ну, да. Да, все добре. Ну, до речи, про гроши, про гонорары. На что вы тратили первый гонорар? Помнят? Конечно, помню. Признавайтесь. Это, это было ювелирное украшение. Mm -hmm. Ну, что mm -hmm. самое доброе, не будем вдаваться в подробности. Вот вы сейчас мастер пародии уже, с именем значительным. А в детстве кем вы мечтали стать? Была какая-то такая мечта? Mm -hmm. mm -hmm. Да, ну, скажем так, вот мой покойный дедушка, он хотел, чтобы я был военным. Mm -hmm. То есть в то время это было очень модно. Это очень было престижно для парня, такого высокого роста. Все вот быть военным, скажем так, вот девушки. Там выйти замуж за офицера. Mm -hmm. вот же, пожалуйста. Да, это это было, скажем так вот, престижно все. Ну и мне это тоже как бы вот дедушка, тем более у нас в роду есть военные вот и как бы его эта идея его желание мне понравилось, мне очень очень хотелось. Потом значит так получилось, что это медицина. Mm -hmm. Почему-то вот. Почему-то медицина, и в медицине быть хирургом. Но ни одно, ни другое не сложилось. Как бы творчество и искусство взяло свое. И поэтому на сегодняшний день я являюсь человеком, который дарит юмор, смех, позитив и хорошее настроение. Так, ну и дэйку, миру, и ликую, скажем так. Ну да, своего эмоцию. рода, да. Это тоже как бы идет лечение. Не зря же говорят, что каждая минута смеха Жизнь там несколько раз. То життя как разів. Бы, тобто, рода роду трохи осталось з моїх желаний быть доктором. Mm -hmm. Щось все-таки частково збулося. Вдома завжди знімаєте маску? От уявімо собі ситуацію. Ввечір, після виступу, виснажливого відкриваються двері. Nee, Я Віталій... лягала додому. Ні, це, це вже Віталій Михайловко. <г> Ми говоримо, про те, як вдома маску знімаємо. Все там поставив речі. Что происходит? Якое слово звучит перше? Ну, естественно, конечно, после концерта, когда отработаешь сольный концерт в одно отделение, а когда в два, это естественно двойная нагрузка, двойная усталость, но э, морально я не устаю, э, эмоционально тоже я не устаю. Угу. Я готов еще таких 2-3 концерта после первого отработать. Угу. И будущий краще. Может быть, даже и да. То есть пойдет на улучшение, а mm -hmm. не на ухудшение. Последнее время физически устаю. То есть как бы физическая нагрузка есть. Вот в этих моментальных переодеваниях, ну то есть своего рода где-то как-то это может быть даже с годами уже вырабатывается. Но когда я прихожу домой, естественно, эта маска снимается. Снимается она обычно как это ни странно, но перед зеркалом. Mm -hmm. Казалось бы, и в гримерке зеркало, и всю жизнь зеркало, потому как ты должен смотреть на себя, какой внешний вид, все вот зеркало, зеркало, да когда же ты в конце концов уже отойдешь от этого зеркала, да? Но и в то же время, вот когда я прихожу и снимаю маску, это, это то есть не грим там какой-то, mm -hmm. не макияж, не там ресницы снимаются, либо усы, либо бакенбарды, вот то, что в работе, а именно маска. То есть я сажусь перед зеркалом, и все это анализируя, себя снимаю. Вот это вот так вот, все легко, скажем так, и просто снимается маска принца Пароти. <гум> Зрозумело. А ранок, это ваша на дня, чи нет? Ну, конечно. Как говорится, как назовешь кораблик, так он и поплывет. Вот точно так же и у меня. Как Начинается утро, так будет и день угу. вот. И точно так же и вечер Особенно если это концерт вечером вот. Ну у меня он начинается Не с каких-то там Очень-очень суперских ритуалов, Да, ритуальных дел вот нет, это все обычно Начинается с чашки кофе Как в рекламе Точнее угу. с, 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 с чашечкой с кафе. Вот Я свое утро начинаю С кофе вот, и после этого плавание, то есть я плаваю, угу. а плаваю это не бассейн, это Воды. обычные водоемы. Вот если я здесь, значит, это речка идет, вот. Если я на гастролях, значит, угу. так пытаемся узнать каким-то образом там в гостинице, uh -huh. вот, там, у людей, где находятся какие у них водоемы, uh -huh. вот, и, соответственным образом, я туда утром иду и плаваю. Сыщедово. А снеданок присутний? Ну, конечно, но это не, не утро, это уже так, ну, более идет ближе к обеду, то есть между обедом и между утром и обедом вот mm -hmm. где-то получается так в 11 часов так вот это вот мой такой завтрак прикол, любим, <ст bats> ну скажем так таких каких-то у… у любимых и нет особо mm -hmm. потому как ем все все по чуть-чуть не переедаю ну Но… Сказать так, что вот это вот я больше люблю, а это меньше нет. То есть ем ем все единственное, что я не ем, это икру. Ни красную, ни черную. Не учиванно. <сих> да. Этого я не ем. И как-то, если вот бывают такие ситуации: а у нас у артистах они очень часто бывают, когда вот, бывают блюдо, да. С этим самым, то я категорически отказываюсь и Тоже. даже в некоторых пунктах райдера своего там указано что игра категорически нет ну мы с и людей. да да это очень некоторым организаторам нравится потому как сами понимаете почему это очень нравится. а так вот чтобы сказать ну естественно больше всего нравится это домашние блюда то есть те которые приготовлены дома которые ты знаешь что там вот то что самое лучшее, самое, скажем так, чистое, потому как, ну, это надежное, это правильное, это самое прекрасно, понимаете. А так вот, чтобы сказать, да, вот там какой-то салат, там любимый, вот я его только ем это нет. Любую кухню ем, и итальянскую, и японскую, и русскую, и укра... Ну, то есть нет каких-то там особых-особых в питании там, или каких-то диет. Этого у меня абсолютно нет. Несмотря на то, что бывали такие моменты, когда вот одеваешь платья, корсеты, и уже костюмеры говорят, ой, там что-то у вас так молния уже не это самое. Уже да, да, говорит, вы случайно там ничего булочку лишнюю не съели? Я говорю, да нет, не съел. Ну бывает, бывает такое. Но стараюсь как бы. Утриматься пис... Да, да. Да. Можете а это... прогадать, какие то курьез печатал в выступе сейчас? Ой, вы знаете, ну, их очень много. Очень было много. То есть, это были и курьезы и с париками. То, что чаще всего, особенно, когда это концерт идет, который, как говорится, программа нон-стоп. И не потому, что там что-то кто-то с костюмеров решил мне сделать плохо там, или вот какой-то у нас личного характера mm -hmm. инцидент, и там неправильно или слабо закрепили парик за кулисами. Нет. А бывает такое, что все нормально, казалось бы, да, выходишь, парик хорошо сидит, но во время работы где-то каким-то кивком головы чуть-чуть пошатнулась голова, и он слетел. То есть это, естественно, когда такой курьез, ну выходишь уже с этой ситуации, то есть начинаешь это обыгрывать, начинаешь это тренировать. А бывало даже такое, что на корсетах молнии расходились, на платьях. И Злипала приходилось да. Порука. И приходилось вот, если допустим, такие варианты были бы в Пугачевым породе, на Пугачеву, да, там есть один момент, нюанс, когда я как бы ну спиной со сцены я спускаюсь спиной в спину, зрительный зал mm -hmm. если бы это было на пугачу то естественно бы мне бы пришлось как-то уже э, выход с положения то есть либо приседать и как-то так вот э, красиво спускаться в зал то есть ну как-то уже выходить с этой ситуации а так вот если допустим такие что ну, легко выйти, ты просто даже и не замечаешь этого курьеза. Mm -hmm. то есть, э, как бы ты его обыграл, и зритель даже и не понял. То есть он ну, понимает, что это так и должно mm -hmm. быть. Mm -hmm. Так есть, вот, Да, если там какой-то такой неощутимый элемент, то да. Ну, а так как бы, таких особых вот, чтобы сказать, да, это уже трагедия. Нет, не было. Но курьезы бывают всегда, и они час, и без, и, без, и без них никак. Бывает даже такое, что и на туфли, на бойке, то есть это бывает очень часто, особенно где площадки, сцена не очень так Качественная, скажем, там это очень часто бывает. И вот когда идешь, это когда-то вот было у меня такая на паноровской, когда такая артистка, да, солидная, в возрасте, грациозная, такая, дама, вот можете себе представить, когда у тебя домбойка, бойка, то самое, ты чувствуешь, что она тебе вот нужно на носочках одна нога на носочках, вот играть, играть, работать, работать. Вот. Но, с одной стороны, успокаивает то, что это не сольный концерт Ирины Понаровской, а всего лишь какая-то там доля, секунда. То есть уже как бы не чувствуешь, что это курьез. То есть ты эти вот минуточки там на одной одна нога там на носочке, угу. ты уже как-то это обыгрываешь, и, то есть зритель этого не видит. Вот. Ну а если что, это неожиданный курьез, тогда ты на этом еще больше зацикливаешь внимание вот, и делаешь так, как это, так оно и должно быть. Вот оно так и должно быть. Но под этим ты скрываешь этот курьез. Это, так скажем, такие маленькие закулисные И это нюансы, было, бы прокрашая такой... да, да, своего рода это делает такое украшение для номера. На самом деле. И на останок. Рецепт успеху от Виталия Михайленко. Ну, прежде хочу всего сказать, это труд. Очень такой полноценный, качественный труд. Чем больше, скажем так, будешь трудиться, тем больше получишь хороший результат. Чем будет хороший результат, тем будет больше успеха, будет больше популярности, ну и, естественно, хорошего настроения. И будут позитивные, хорошие, добрые эмоции, те, которые сейчас нам всем необходимы. Так, побольше працюйте, любить свою работу, и она будет обовязково любить вас. Це верно. так і звичайно потрібно усміхатися. Будь-які життєвій ситуації. Дякуємо вам за приємну бесіду, за цю чудову ранкову розмову. За Очень те, що було ви у нас вас в студії. нам також приходьте ще обов'язково до нас доброго. у гості до на все добре. Я нагадаю вам, шановні глядачі, що гостем нашої студії сьогодні був а, людина доброго серця, непересічного таланту, принц пародії, майстер пародії Віталій Михайленко.